Столетний дождь, резиновый сапог в сыром песке, глаза стоят на ржавом потолке. И страшен сгоряча веселый бред, сцепились хохоча колечки бед. Столетний дождь, над пропастью весны собрались сны и ранние глотки большой тоски. Ногтями по стене скребет апрель, как будто за стеной растут цветы, как будто их увидеть с высоты. Столетний дождь